часа уже вечера. Как же хорошо-то стало, дождь закончился. Поворина, но нас ставят на дальний путь. На другую сторону будем выходить. А тут-то интересненько было бы походить, посмотреть. Да еще и дождичка нету. Прибыли в Поворино. Народу много. И все гулять. У меня с собой пакетик, холодильник. А там внутри... А внутри у меня там еще один холодильник, который настоящий. Вот он, вот он, мешочки. В морозилку кладется. И он мне помогает всю дорогу. Сейчас пока достану продукты. И прекрасно, прямо с ним. Очень мне понравилось. Взяла с собой творожок. И он у меня хорошо сохранился, холодненький. Еще кефирчик, так что я буду сегодня ужинать молочкой в поезде. Ну вот, ближе к вечеру солнышко выглянуло. Так хорошо, весело. Вот у нашего поезда санитарная остановка. Подъезжает машина к каждому вагончику. И будет сейчас забирать самое драгоценное. Так, там шланг цепляют. Все, откачали моментально. Все, поехали дальше к следующему вагончику. Ну как хорошо с биотуалетами сейчас. Коровки пасутся. И это мы стояли на станции Родничок. Балашов. Стоянка у нас здесь 20 минут. Как хорошо прогуляться. Ой, какие-то шали продают. Надо сходить, посмотреть. Носочки, перчаточки, варежки, шали, безрукавки. Это с чего? Ангорка, горная коза или домашняя коза. Тут вяжут у нас. Все натурально. Пух такой на ветру. Ах, какие варежки прям. Пушистики.
Пришлось мучиться, а стук колес аж до мурашек. Уже темнеет. Ртищево. Время 9 часов вечера. Стоянка у нас 30 минут. Ветерочек такой. Что-то я раздетая совсем вышла. Надо одеться было. Опа, как грохот какой, а, железяка. Буфет. Самые дешевые цены на перроне. Блинчик с творогом. 40 рублей. Самса в тесте. Беляш с мясом. Так, овощи. Одна штука. 100 грамм. 30 рублей. 920 рублей. Котлетка 50 рублей. Минтай с овощами 50 рублей. Шашлык 1. 100 грамм 120 рублей. А, да, 100 грамм, не один. И водичка с ароматом груши, газировка. Накрапал дождичек. Я хочу пробежаться. Здесь такой интересный вокзал. Да, дверь там открыта. Если можно зайти, то я зайду. Нет, заходить не буду. Там нужно проходить через досмотр. Не хочется прогуляться, подышать перед сном. А лепешки есть? Не готовы? Горячая выпечка, очередь. Нет, мне не надо. Йогурты. Снежок. Ряженка, кефирчик, молочко, айран. Мороженки. Все, захожу в вагон, надо еще успеть ролик закинуть, чтобы вы успели его посмотреть, потому что с интернетом проблемы. Всем спокойной ночи, всем пока-пока. До завтра.